Накануне Дня молодежи мы решили поинтересоваться у наших горожан, какая музыка играет у них в наушниках, и узнать, как же звучит Стерлитамак. Остановитесь. Что у вас играет в наушниках? Какая песня? Исполнитель? Леутан, это два. Хорошо. Скажите, пожалуйста, какая музыка у вас играет в наушниках? А какая композиция и кто исполнитель? Оксимирон. А песня? Последний звонок. Последний звонок, спасибо. Можете обличать меня, крича с экрана. Можете исключать меня из ваших кланов. Или название песни? Сейчас посмотрим. Ага. Песочные люди временами. Временами нами управляет чья-то рука. Криминалы деньги манят наверняка. Почему же доля России так нелегка? Росою мыться слезы летит. Что у вас играет в наушниках? Трэвис Скотт, А название песни? Skyfall. Все, спасибо большое. All of the paper I'm trying to disguise. On me like a game. Какая песня в наушниках играет? Посмотрите, если забыли. Бейонсе, А название? Crazy Love. Ага. Crazy right now, your love's got me looking so crazy right now. Got me looking so crazy right now. Your touch got me looking so crazy right now. Скажите, пожалуйста, какая песня в наушниках играет? Скелет. А название? Спасибо. Just another family toy. We'll be here today. Скажите, пожалуйста, какая песня в наушниках играет? Полин Гагарин, кажется, Гаснет свет. Скажите, пожалуйста, какая музыка в наушниках играет? Скутер. А песня? Спасибо. Скажите, пожалуйста, какая музыка играет в наушниках? Сия, А название песни? My Love. Спасибо. You gave me all. You gave all you had. Скажите, пожалуйста, какая музыка в наушниках играет? Я больше не буду с тобой. Скажите, пожалуйста, какая музыка в наушниках играет? Алле. А песня? Вчера. Ага, спасибо. На секундочку. Какая музыка в наушниках играет? В данный момент. Мокрая девочка танцует. Мокрая девочка сохнет. Скажите, пожалуйста, какая песня в наушниках играет? I'm sorry. А кто исполнитель? Imagine Dragons. Скажите, пожалуйста, какая песня в наушниках играет? У меня сейчас пачка сигарет. Группа кино? Спасибо. В кармане пачка сигарет. Значит, все не так уж плохо на сегодняшний день. Какая песня у вас играет в наушниках сейчас? Радио. Радио? И туда, где не ждут и не зовут. Пустые перроны, а ноги несут. Покоя, то ли я один, то ли нас двое. Мы танцуем, потому что хотим покоя. Скажите, какая песня у вас играет в наушниках сейчас? Марсель. А название? Марсель. Моя любовь. Дай мне свою руку, я никогда ее не отпущу. Ты не оставила ни звука. Скажите, пожалуйста, какая музыка в наушниках играет? А песня? Ага, спасибо. В большом воздушном шаре мандаринов
композиция играет у вас в наушниках? Русские дороги. Игорь Стереев. Три слезы, отдохни немного. Я русская дорога. Сейчас конкретно какая песня, какой исполнитель? Николай с рожденным сценой. Спасибо. Какая музыка в наушниках играет? Европа плюс. На всю планету Земля, на всю планету Земля, Пожалуйста, какая песня и кто исполнитель, который сейчас играет у вас в наушниках? А название? It must be love. But it's over now. It's all that I wanted. Now I'm living without. Скажите, пожалуйста, какая песня и кто исполняет? Парkway Drive, Alone. Скажите, пожалуйста, какая музыка играет в наушниках? У меня Да. Дмитрий Колдун. А песня? Почему? Почему ты от меня ушла не просто, а к нему? Скажите, какая песня у вас в наушниках играет? Крид. Невеста. Ты моя невеста, и если честно, мне с тобою так повезло. Что играет у вас в наушниках? Молодой человек. А что вы? Песня в наушниках звучит, можете сказать? Какой исполнитель и как песня называется? Какая песня в наушниках играет? 4 апреля. Ее месть. Я месть скоро будет здесь, и мне не убежать дороги мои. I just wanted you to know. Можно узнать, какая музыка играет у вас в наушниках? Асаи. А песня? Счастье. Спасибо. Посыпанный вкус на воде.